Юджина. Начало страшной истории. Бита. Тогда мы играли за Алана, потом за Эмили. И в итоге мы с Эмили сбежали с Аланом. Ну, непонятно. Короче. Слушаем историю. Переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Дома стало Но потом я вспомнил, что не сегодня тепло, ну типа я открыл входную неуютно. дверь, но на пороге... Так, все, мы начинаем. Чик. Отвычечка, это хорошо. Все, выходим. Надо запоминать, где капкан стоит. Заранее карты пошить. Берем ножичек и уходим. Закрываемся. Делаем вот так. И все, у нас есть ключ. Якобы от той двери. Кажись, либо от этой двери. Так. Там что-то блестит, я вижу. Там, вон издалека что-то вот лежит или кажется. Я не знаю, может, тут метка стоит и лампочка. Можно вот не дотянуться. Значит, лампочку можно все-таки взять. Что здесь не так? Ну, вроде все на месте. Да, это хорошо, то, что все равно. Показалось, что он капкан поставил. Знаете, это просто версия бабки Гренни. Так, давайте посмотрим. Отсюда ключ. Заперто. Хорошо. Отсюда ключ. Хорошо, просто да. Начинается очень хорошо. Так, у нас в холодильнике что-то есть. Колбаса. Я ее не буду есть. Эту желание. Так, я чуть не наступил на капкан вроде бы. Сейчас посмотрим у нас, что за число. 526. Сейчас сведем. Я думаю, будет сбежать очень легко от него. Прям с первого раза, чтоб нас он ни разу не поймал. 526. Вот так вот, да? Да. Сейчас надо сделать все. Делаем так. Черт. Это плохо, это очень пупер плохо. Это супер-дупер плохо. Вроде бы там я ничего не открывал. Я там ничего даже не открывал. Вот. Все закрыто. Насколько это... Знаете, что... Если бы я не сделал такую тупую ошибку, если бы я не наступил на капкан, тогда бы... Вот этот вот... Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что? Ну, вроде все на месте. Ага. Странно то, что он не заметил, то, что у него нету тут. Блин. Я не сильно, но сильно влип. Половину не сильно, но половину сильно.
Тихо, тихо, а то бы сейчас не убирался полчаса. Закрыть. Потом нам надо будет ключик взять. Только где ключик взять? Это у нас что такое? Это у нас гаечный ключ. Знаешь, что-то надо будет открутить. Что-то здесь не так. Что здесь не так? Давай. Вроде все на месте. Да ладно. Это, ребят, даже хорошо то, что все на месте. Давай, уходи, мы будем тут дела свои делать. Сейчас сбежим от тебя, понятно. Прям он нас еще ни разу не убил, не поймал, не избил. Ни разу, заметьте. Это хорошо. Надеюсь, что будет что-то полезное. Ай. Так. А ключ от чего? От той двери. Ха-ха. Потому что из-за нечего. Да. Блин. Ключик. Все, ну вроде все. Все, у нас есть деревянная рукоятка. А там часть от топора. Кстати, значит, мы сейчас соберем топор. Давай. Куда ты идешь? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Да, нормально, слушайте. Еще ни разу у нас не избил, не убил. Это хорошо. Я повторил это сейчас второй раз. Да, затягиваю на всякий случай. Сейчас там, если у нас дверь закрыта, вот тут вот, то ее надо, наверное, сломать. Потому что мы любим ломать. А это не я. Это все ты сделал. Потому что ты ее открыть не можешь. Топор, я так понимаю, мы не вернем. Интересно, что ты скажешь? Нету топора? Куда делся топор? Я бы в шкафчик спрятался, но я слишком высокий. Такой. Та-ра-та-да. Ой. Так, погоди-ка. Что такое? Что-то здесь не так. Давай. Ну, вроде все на месте. О, ничего себе везуха. Сейчас пока что все везет нам. И поэтому это... Ну, я вчера, получается, вроде хотела снять видео, но не получилось как-то то, что у меня разрядился телефон, к сожалению. Вот. Так, сейчас мы нашли ключ какой-то. Ручка. Наверное, вот отсюда, чтобы выключить сигнализацию. Ничего себе. Так, тут есть стул. Там есть ветка. Там есть лампочка.
значит все найс. Тут есть тоже квесты. Тут есть у нас что? Тут есть кассета. Ай. Сейчас мы послушаем на чем-нибудь кассету. Но это не точно. Прикиньте, там будет говорить Юджин. Ну, типа блогер это. Не я же только знаю. Вообще, по идее, Юджина много кто знает. Прикиньте, там реально сейчас на кассете Юджин такой. Что я хочу, чтобы там игра, вот это все такое. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, Да которые ладно. вот такие вот, как она, Правда. стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-то сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Ребят, короче, вы сейчас послушали Юджина. Юджин сказал то, что он вдохновился этой игрой. Ну, я с ним не поспорю. Эта игра очень классная, интересная. Ее все уже снимали. Видосы там всякие, все такое. Ну, прикольно, крафчу. Так, а что дальше-то делать, если у нас только магнит и все? То есть вы зашли в тупик, благодаря я-то. То, что вы зашли в тупик, благодаря я-то. Может, вам покажется, то, что я ничего не делал. Погоди-ка. Потому что тут ничего нет. Что-то здесь не так. Что такое, пожалуйста? Ну, вроде все на месте. Да. Короче, сегодня, мне кажется, пройдем за Юджина. Все нормально. Что вы всякие я надеюсь. Это пока что нет проблем. А так это... А ведь нужна рукоятка, типа... И что я должен делать? Типа, если вот это уже открыто, типа вот это тоже открыто. Тут уже дверь вижу просто все. Насквозь. Пробка. С пробкой надо что-то сделать. Так, ладно, пойдемте на чердак. Может, на чердаке что-то есть. Я так понимаю, колбасу нельзя есть. Это типа его колбаса, да? А то потом, наверное, придет и скажет: где моя колбаса? Ты съел мою колбасу, как ты выбрался? Все примерно будет выглядеть так, по-моему. Вот, по-моему, по моему мнению, тут ничего нету. Ну и типа, что тогда нам делать, если ничего тут нету? Я в тупике, в полном тупике. Это тупик. Я зашел в тупик, вот блин. Я нашел эту ручку, она была в том месте, где можно спрятаться. Все вытекает круто, как и вижу. Что это?
легких пару. Включаю. Ай. Тут свет выключаю. На всякий случай. Делаю так, вот так. Вот так, вот так. Интересно, что сейчас будет именно. Так, все, поймал что-то. Отпускаю, чтобы он не заметил, короче. Сейчас мы идем на чердак, по которому включит свет. Убираемся туда. Сейчас, подождите. Вот. Убираемся вот сюда. Открываем ящик, этот чемодан. Забираем, сами знаете что, веревку. Вот сюда. Там свет. Моя нога! Так. Прячемся. Теперь ждем, пока что он это пока что он придет. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Опачки. Решил поиграть в прятки! Давай. Все, я начинает виснуть. И вовремя. Ну, живо открывай дверь! Нет, не открою. О, господи, ребят. Ну, живо открывай дверь! Ребят, вы почти сбежали. Все, вы сбежали, ребят. Вы сбежали от маньяка. Попался! Ребят, вы сбежали, но нас за кадром поймали. Конечно, в конце начал виснуть. Ну ничего страшного, я думаю, вы простите меня.